Дорогие девочки, а это Вискон и Лайкра. Очень-очень классная футболочка. Очень крутая. Это Турция, фабричная. Очень хорошего качества. С прекрасным рисунком. Рисуночек очень здорово убирает полноту, хорошенечко прячет животик. И размерчики у нас идут от 48 по 54, 56. Но у меня их всего понемножечку. Это рисуночек 3D. Здесь очень здорово вытянутые листики. Все очень-очень красиво. И моя любимая цветовая гамма. Вот здесь я предлагаю джинсики. Очень тонкое, хорошее качество. Пожалуйста, смотрите, какое чудо. Вот я, тот, кто разбирается, я вам показываю саму джинсовку. Вообще шикарная. Значит, этот вариантик я уже предлагала, но в другом цвете. Там цвет был такой грязновато-розоватый. А здесь у нас чистый бежевый цвет. Торговый центр Курс Ангел Сити, 2 этаж. Девчонки, ждем с удовольствием. Спасибо.